Вот такое недоброе утро с самого утра в Харькове. Есть прилеты. Говорить, конечно, нельзя, куда прилетела, но на производственное предприятие прилетела. Еще просто не объявляли, куда конкретно, на котором работает наша мама. Позвонила, сказала, что сидят в убежище. Утро сегодня в Украине абсолютно недоброе. Киев, Днепр, Житомир, Харьков. Всем хорошего, тихого дня. Чтобы все были живы и здоровы.